В 2023 году Башкортостан может стать площадкой проведения финала национального чемпионата «Молодые профессионалы WorldSkills Россия». Это самые масштабные в стране соревнования профессионального мастерства по стандартам WorldSkills среди студентов средних профессиональных образовательных учреждений в возрасте от 16 до 22 лет. Насколько высоки шансы у республики, обсудим прямо сейчас в программе интервью в эфире БСТ вместе с генеральным директором Союза «Молодые профессионалы WorldSkills Россия» Робертом Уразовым. Роберт Наильевич, здравствуйте. Здравствуйте. Итак, насколько высоки шансы у республики? Я знаю, что вы встречались с главой Башкортостана Радием Хабировым. Какие темы еще обсуждались? В целом, понятно, центральная тема обсуждения была возможность проведения. В 2021 году будет объявлен официальный конкурс для регионов Российской Федерации. Соответственно, мы обсуждали те условия, которые необходимы. Они достаточно простые. Это наличие площадей, это наличие инфраструктуры гостиниц, это, собственно, готовность системы профессионального образования и, собственно, компании поддержать эту историю. Да. С другой стороны, мы еще разговаривали, много посвятили времени обсуждению, зачем это делается. Потому что чемпионат он нужен не просто для того, чтобы было еще одно мероприятие, как хоккейный матч, да, а для того, чтобы поменять систему подготовки. И вот мы обсуждали, собственно говоря, как выглядит система профессионального образования Республики Башкортостан на фоне Российской Федерации. И это для нас наиболее актуальный вопрос. Успешный опыт проведения мировых событий имеет значение? Понимаете, все зависит от тех компетенций, которые есть у команды, которая умеет проводить. Безусловно, Башкортостан проводил достаточно серьезные мероприятия и с точки зрения, собственно говоря, организации имеет безусловный опыт. Но проведение чемпионатов WorldSkills имеет очень сильную специфику. Это не проведение ни выставок, ни спортивных мероприятий. Здесь очень много сложных технологических решений. Чтобы вы просто могли себе представить, что такое чемпионат WorldSkills, финал. Это одновременно работающих 50 маленьких заводов, которые должны быть запущены в течение 10 дней и потом разобраны в течение 3 дней после 4 дней их работы. Это невероятно сложность и инженерная задача, но потенциально, конечно, я считаю, что субъект такую задачу может решить. Какие вопросы еще вы обсуждали с Радием Фаритовичем? Я уже говорил, это в целом развитие системы профессионального образования. То есть для нас ключевым элементом является количество людей, которые сейчас выпускников образовательных учреждений, которые выпускаются по мировым стандартам. И вот оказалось, что в прошлом году по количеству ребят, которые приходили на подобный тип теста, мы это называем демонстрационным экзаменом по стандартам WorldSkills, у вас было не самое большое, но качество было самое высокое, и по этому показателю вы оказались первыми в России. О чем это вам говорит? Это говорит о определенной осознанной ставке, которую делает регион на те профессии, которые наиболее интересны. Но пока, еще раз, количество не очень большое, это менее 1000 человек, при том, что выпускается гораздо больше. Это говорит о том, что вы начинаете делать первые шаги, и в этом направлении нужно просто кропотливо и не спеша двигаться. Роберт Наильевич, давайте обсудим несколько проектов. Начнем с проекта «Билет в будущее». Это проект ранней профессиональной ориентации для школьников 6-11 классов. В чем суть? Все просто. Ребенок, который учится в школе, как правило, много знает, но мало что умеет. Это характерно для тех людей, которые, к сожалению, заняты тем, что нужно учить математику, физику и так далее. Проект «Билет в будущее» позволяет ребенку раньше увидеть жизнь. Жизнь в профессиональной составляющей, попробовать профессии. И мы учим детей не сколько, скажем так, понять, что нравится, не понять, как выбрать профессию, а научиться выбирать регулярно. Дело в том, что по жизни нам придется регулярно добавлять новые навыки, да, то есть вы регулярно вынуждены учиться. И мы учим детей выбирать профессии не только на основании рекомендаций родителей, либо от данных сверстников или из интернета, а делать это осознанно. Мы называем это таким уровнем осознанности. И ребенок, который проходит проект, он погружается в реальную профессиональную среду. То есть, например, детям рассказывают и показывают и дают возможность поделать, что самое главное, простые профессии, будь то повара, будь то кондитера, будь то айтишника и кого угодно, хоть астронома. Да? Но самое главное, что ребенок делает своими собственными руками, тем самым набивая шишки опыта. Набив шишки опыта, он понимает, из чего стоит профессия, и может сказать, хочу я этим заниматься или нет. А наставник, с другой стороны, может сказать, получается у него или не получается. И это очень важный аргумент в диалоге между ребенком и родителем в отношении профессионального будущего. Ведь, к сожалению, пока в нашей стране за профессиональную судьбу ребенка во многом отвечают родители. И во многом они сами не очень представляют, какие способности у человека есть и как устроен мир профессии. И этот проект позволяет нивелировать этот недостаток. И, кстати, про наставников. Есть проект под названием «Навыки мудрых» для специалистов старше 50 лет. Вот как идет работа в этом направлении?
Ну, смотрите, это проект состоит из двух частей. Да. Первая часть – это, собственно, проведение чемпионатов, тем, которым мы говорили с вами недавно про молодые профессионалы. Дело в том, что люди, которые находятся в старшем возрасте, у них есть амбиции показать, продемонстрировать свое мастерство. А с другой стороны, мы осознанно считаем, что люди в возрасте старше 50 – это не финал карьеры, вот-вот там до пенсии совсем немного, это в том числе и второй шаг, и третий шаг в карьере, ну и в принципе расцвет сил. И важно показать и продемонстрировать на опыте других людей, что такие возможности есть у каждого. А вторая часть этого проекта – это, собственно, обучение. Мы ежегодно по программе, так мы называем 50+, обучаем 25 тысяч граждан. Это возможность для людей в этом возрасте освоить еще одну профессию для того, чтобы фактически ваша карьера продолжалась, или возникала еще какая-то ступенька, при помощи которой вы движетесь вперед. Причем обучение проводится по мировым стандартам, ровно таким же, как сейчас мы транслируем в систему среднего профессионального образования. Те, кому 50+, возрастная группа, как попасть в этот проект? Смотрите, если это касается чемпионатов, то точно так же, как и в чемпионаты молодые профессионалы, через заявку на региональный координационный центр, который есть в том числе в Республике Башкортостан. Да. И то, что говорится об обучении, это еще проще. То есть есть сайт 50+worldskills.ru, и можно записаться. К сожалению, в этом году квота уже исчерпана. Все, кто 25, которые должны быть, уже отучены, а в следующем году люди, естественно, имеют такие шансы. А вообще, какие цели основные? Предусмотрен ли рост квот? Это зависит сильно от возможностей федерального бюджета, и пока в национальном проекте предусмотрено то количество, которое есть. И на следующий год, насколько я знаю, оно меняться не будет. Угу. Роберт Нелич, еще один проект Future Skills. Расскажите поподробнее, пожалуйста, про это направление. Смотрите, это история про то, каким образом, чему учить. Да, представьте, что вы сейчас выбираете профессию, идете учиться. Сколько вы проучитесь? 3-4 года. Давайте представим, как будет выглядеть мир 2024 года. Да, что он поменяется. Вот нам кажется, что вроде будет все то же самое. Но вот посмотрите, как сильно поменялся мир 2019 и 2020 года. Да? То есть мы все вынуждены были освоить цифровые технологии, мы все вынуждены были освоить те навыки, которых у нас никогда не было. Время, к сожалению, бежит очень быстро, а система подготовки, она, как правило, работает с настоящим временем. И чтобы сделать так, чтобы человек, который пришел учиться сейчас, через 4 года был конкурентоспособен, нужно учить не текущему времени, а будущему. И вот инициатива Future Skills, она направлена на поиск и апробацию и ускорение внедрения тех навыков, которые предстоят в будущем. Это в основном цифровые профессии, которые достаточно распространены. Это профессии, связанные со сложным производством. Это профессии, которые сейчас усиливаются. Это очень многие педагогические специальности, что удивительно, оказались в этой зоне. То есть все больше и больше потребность, собственно говоря, не в людях, которые вас учат, а которые позволяют разобраться в том, что вообще в мире происходит, и в контенте, который есть. Да? То есть очень много курсов по математике, по русскому языку, по программированию, по кибербезопасности. И научить человека разбираться, это уже одна из профессий будущего. Эта инициатива изыскивает навыки, их прокачивает и делает так, чтобы этому можно было учиться здесь и сейчас. Просто простой пример. 4 года назад профессия, то есть беспилотные летательные аппараты была диковинка. А в WorldSkills они уже были достаточно давно. И мы сделали так, что в 2016 году уже можно было массово научиться. Сейчас это уже кажется такой естественный процесс, а поверьте, 4 года назад это казалось очень диковинно. И вот эта инициатива, ее понятен результат. Вы можете получить то, что вам пригодится в будущем. Согласны ли вы с мнением, что коронавирус, он сделал быстрее многие процессы, да, и какие основные выводы нужно сделать от этой ситуации, на ваш взгляд? Это очень сложный управленческий вызов на самом деле, то есть сформулировать так просто. Во-первых, я считаю, что до сих пор вопрос в полном мы не освоили тот опыт, который получили. То есть понятно, что... в первом приближении. В первом приближении понятно, что работа в дистанционном режиме оказалась не так страшна и на самом деле достаточно эффективна. Естественно, это повлияло на огромное количество отраслей, на систему образования самым коренным образом. Мне кажется, что еще только предстоит сделать выводы, что произошло и как произошло. Да? Мы не можем сказать, какая технология сработала, какая нет. Еще прошло достаточно мало времени. Но то, что появились технологии, которые принципиально отличают процессы, это очевидно. Сейчас идут приемные кампании в образовательные учреждения. Какие рекомендации вы могли бы дать поступающим? Они очень простые. Смотрите не на образовательные учреждения, а то место, где вы хотите работать. И если вы способны понять, где вы работаете, я уверен, вы разберетесь, куда идти учиться. А как понять абитуриенту, где он должен оказаться? Слушайте, это сложный вопрос, но тем не менее. Это сложный вопрос, но смотрите, есть очень простые вещи. Хотя бы зайдите на сайты вакансий, посмотрите, какие виды деятельности являются высокооплачиваемыми, какие менее оплачиваемыми. Посмотрите, какие рабочие места, какими рабочими местами работают другие. Посмотрите на те компании, которые растут быстрее других. Например, если сейчас если хотите такой универсальный совет,
кем вы стать в будущем, чтобы быть точно успешным. Но точно будут успешны, например, биоинформатики. Это безумно возрастающая отрасль, которой пока не существует. То есть есть риск, что вы учитесь, что вы еще придете в компании, которые только-только появляются, но в целом тема, связанная с генетическими исследованиями, собственно говоря, приложением на эти генетические исследования технологий программирования, информационных технологий, безусловно, интересно. Безусловно, понятные профессии, которые связаны с работой с человеком. Да, то есть все педагогические специальности, врачебные специальности, особенно врачебные, они будут расти. А дальше во многом зависит от того, какое рабочее место вы видите. Да, то есть насколько есть рядом, далеко, в доступе для вас то рабочее место, на котором вы хотели бы оказаться. Ну и в Уфе вы посетили ряд образовательных учреждений. Ваше мнение о них? Мы были на самом деле только в одном колледже, то есть, честно, было очень приятно, что колледж способен конкурировать скажем так, он выделяется на рынке труда, и приятно, что помимо того, что там учатся студенты, для нас это очень показательно, там учатся в том числе и работодатели. Мне кажется, что надо в таком духе дальше двигаться. Роберт Наильевич, спасибо большое. А я напомню, что гостем программы интервью в эфире БСТ был генеральный директор Союза «Молодые профессионалы WorldSkills Россия» Роберт Уразов.